Слава Украине! Это обязательно два слова приветствуя людей. Вы всех приветствуете всегда, не только здесь. Я всегда так... У нас на Украине все так друг друга приветствуют. Ага. Да, ну, я вам так скажу, что вот здесь никогда не все так приветствуют. А вы знаете правильный ответ на приветствие, слава Украине? Чего? Ну, правильно... Правильный ответ. Сало героям? Да, героям слава. Да, а, слава, сало. Слава. Слава, слава. А вы с какого города? Лю, любите сало. Я вижу, что вы, русские, все на сале помешаны. Так вы едете на Украину за салом? За салом едете, да? У нас да, белорусское хорошее. Очень вкусное, хорошее белорусское сало. А вы да, с Белоруссии, да. да? Нет, просто в Москву. Вот именно такая марка идет. А вы, Сейчас из, мо вы из Москвы чьи? сам, да? Москвич? Да. Я понял. Давайте ну, вам нравится называть нас понаехавшие. То есть, считайте, что я такой. Да я вот сегодня буквально нашим зрителям рассказывал про то, как русские бегут из Крыма. Понаехавшие. Да, «Понаехавшие». Я журналист, военный корреспондент. Военный корреспондент, да, да? журналист, журналист. Вы плохо слышите? Слушайте, ну я вам тогда не хочу, чтобы вы публиковали наш твой разговор. Давайте тогда просто дальше смотрим. До свидания, всего доброго. Вы ну, слышите, да, меня? Не я хотите, не п... хочу... а вы на меня в суд подаете. вы в суд подайте на меня. Нет, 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 ну смысл, если вы будете. Ну вы мне заявляете, вы не хотите, ну так... Не, я прошу просто наш твой разговор не публиковать, я вы... Просто да? Вы, вы, и вы и в жопу и не хотите ебаться, аж ебетесь, и понимаете? Вы же в жопу не и хотите и ебаться, и а ебетесь. <клышко>